Друзья, я сейчас смотрю на вас и вижу себя в зеркало, потому что я уже готов к выходу, сейчас вызвали такси. Кстати, если вы приедете в гости посмотреть Гюмри, то трансфер с аэропорта до хостела или гостиницы бесплатно входит в стоимость, так что не переживайте насчет этого. И насчет погоды тоже не переживайте. Но на всякий случай теплые вещи возьмите с собой, хотя бы одну. Друг, вкусно было? Добряк, добряк. Айда, поздоровайся с нашими подписчиками. Поздоровайся, поздоровайся. Как тебя зовут? Лада Приора, самая популярная машина на Кавказе. Русостан, ер пызгынул. Խաբարի կնայեմ, ենել ես աշխարհի խավերը բանկեր են էլի, խանդարը քիչ գրանցման։ Սպասեմ նույն կնով հետ տանեմ։ Ելնի կառնստի կեշտա։ Մեկը շատ կեշ ժամից դու շի գա։ Очень много народу, все приехали встречать своих родных, близких. Через 10 минут самолет уже приземляется. Очень много людей прилетело этим самолетом в Гюмри. Очень много встречающих, тех, кто встречает своих родственников, близких. Сразу прямо здесь внизу всех принимают. Много машин стоит. Смотрите. Радость встречи, приятные моменты.
Сибирь. Недалеко от Омска. Омск, Томск. Да. Так. Да, я тоже. Взаимно. Идем по парку, гуляем такие, никого не трогаем, и тут человек останавливается, спрашивает, откуда приехал, чем могу помочь. Очень отзывчивые люди в Гюмри. Слева рынок. Пока гуляем по Парку Победы, хотел рассказать вам про историю, которая произошла не так давно. Недавно об этом узнал. Приехали французы в Гюмри, как туристы, гуляли, ходили, смотрели город. Также шли по Парку Победы, и когда они свернули от рынка немножко налево, увидели ресторан, который назывался французским именем французского города, ну, города во Франции. Им стало интересно, они зашли в этот ресторан, и там им понравилось очень обслуживание, ну, еда, которую они попробовали также. И когда я услышал про эту историю, так как нам тоже приехала подруга Маша из Магнитогорска, с Челябинской области, мы тоже решили попробовать зайти в этот ресторан. Ну и сегодня вам немножко покажем, как там внутри обстановка. Лопухи скосили. Этот ресторан называется Le Mans, прямо по курсу и направо. Посмотрите, друзья, кто-то навязал цветочков, накрутил. Нас сегодня обещают радушно встретить. Кто эти люди?
всем будешь рассказывать. Я, знаете, у меня такая ситуация. Да? Если вдруг вот случилось землетрясение, они уже опасаются, а вдруг оно повторится. Вода не надо даже не кипятить, попробуй. Сразу можно кран открывать. Да, мы так и делаем. Ой. Да, очень хорошее место. Магнитогорск, да, сказали? Магнитогорск, Южный Урал, да. Из центра, поэтому и называется. Заходить надо, спрашивать. Этот цвет мне нравится, но они маленькие. Смотрите, какая интересная, да? Да, цвет кашистая. Пушистая и такая необычная. Длинненькая. Это замучиться можно выбрать. Да. Они все такие красивые, глаза разбегаются. Друзья, вот мы попали на одно мероприятие, уже почти все здесь разобрали. Просто сейчас стали собирать, и я вдруг понял, что вот на этих бокалах держится вот это стекло. И на это стекло уже кладут разные вкусности. Согласитесь, очень оригинально придумано.